Всем добрый день, меня зовут Ольга, и вы на моем канале о рукоделии. Сегодня я просто решила спонтанно подключиться. На самом деле у меня как-то куда-то ушло, как сейчас принято говорить, вдохновение. Вдохновение на съемку, быть может даже на вязание где-то что-то, да. И я не скажу, что я прямо в поиске нахожусь этого вдохновения, мне и так хорошо. Ну вот решила, что нужно просто дать о себе знать, да, что я живая, здоровая, со мной все хорошо. Вот, и сейчас я просто буду рассказывать вам, что у меня творится сейчас, да, в области рукоделия. Ну и немножко поболтаем обо всем на свете, вот как пойдет. Давайте так. Итак, меня зовут Ольга, и вы на моем канале о рукоделии. Да, поэтому мы с вами начнем с того, что у меня сейчас лежит вот такая вот стопочка всякой ерунды, связанной, отвязанной. И как-то так сложилось, что на все вот эти вот вещи мне необходимо связать либо полые шнуры, либо что-то придумать. Я не знаю, как так получилось, но у всех из нас, наверное, есть какой-то камень преткновения, правда? Кто-то не любит прятать кончики, кто-то не любит стирать и доводить до ума изделия. Кто-то не любит самое начало вязания, да, как я, например, тоже в том числе. То есть, если у меня есть вдохновение начать процессы, это прямо вот надо за день начать 10 процессов, и прям будет шикарно. Я как раз к тому моменту, когда захочу новые процессы начинать, как раз эти довяжу. Суть в том, что камнем преткновения в данном случае как раз и послужил в моем случае этот злосчастный полый шнурок. Ну, давайте расскажу по порядку. В общем, я показывала, эти вещи я уже показывала. В общем, я довязала свитер, да, худи-свитер для сына. И мне сюда просто нужно воткнуть тоненький полый шнурок. Суть даже не в том, что я не могу его связать. Я могу его связать, и, скорее всего, так бы и сделала. Но, скорее всего, я сюда просто куплю шнурочек уже, знаете, как на ботинке. Во-первых, я здесь не оставила дырочки, да, а во-вторых, я вообще не знаю, нужно ли ему это, потому что он вот не колючий для меня абсолютно. Но сейчас, естественно, то, что лето, он мерить его не хочет. И зимой нужно горлышко все равно, да. И вот я пока не знаю, нужен ли сюда он вообще, этот полый шнур. А если нужен, то, быть может, простой шнурок вставить будет проще на самом деле. И само изделие мне очень нравится. Но вот как будто недоделка. Ну, доделка, но недоделка. Не могу даже примерить пока, чтобы понять, насколько. Это картная шерсть, и она немножко при стирке подсела. Хотя стирала прям вот в очень-очень прохладной воде. Вот. И средством для стирки шерсти. А вот с этим ничего не случилось. Я бы даже, наверное, скорее всего, бы и примерила, но я буду такая лохматая. Придется вырезать, если что, из кадра. Давайте попробуем, да? Так, в общем, здесь тоже нужен полый шнур. И здесь я хочу вот эту вот штучку вот так пришить. Так она будет смотреться лучше. И сюда сделать какой-то декоративный элемент. Может быть, это будет пуговица, может быть, это будет бусина такая небольшая, вообще-то маленькая. А сюда просто нужен действительно полый шнур. Хотя и так, конечно, смотрится ничего, это же капюшон, но он прям сюда просится. И вот сюда его нужно. И при всем при этом пряжа у меня эта ушла в ноль. Это пряжа Andes от Drops. И так, и эта пряжа у меня ушла в ноль. У меня здесь ровно 2 мотка. И, как вы можете заметить, это капюшон. И это готовая работа номер 2 в рамках совместного проекта 6 обновок на осень, которую организовала мною горячо любимая Наталья Баскевич. Вот, то есть вот эту вот штуку я хочу сделать вот так, пришить, и она будет смотреться очень даже суразно, а так она смотрится слегка несуразно. Вот, ну это в моем мире
вязания, да, в моем мире рукодельных аксессуаров, она смотрится несуразно. Вот. В принципе, 2 мотков мне хватило. Единственное, что теперь нужно связать полый шнурок. И я вот думаю, у меня вот такая пряжа осталась. Я думаю, как раз вот из этой пряжи, вот из этой рыженькой сюда связать полый шнурок, и будет прям очень даже неплохо, на мой взгляд. Вот. То есть это вторая ласточка в рамках этого проекта. Проекты нам приносят какой-то стимул двигаться вперед. Думаешь, ну как же ты, если ты вступил в проект, да, хочешь поддержать друга, и как же ты все бросишь и уйдешь. Ну, конечно, я не брошу, не уйду, мне вязание очень нравится, но просто вот август месяц у меня оказался месяцем отпуска, наверное, вот так скажем. Так, еще достала, я это даже не стирала. Ну, это мое худи. Я тоже показывала, по-моему, да, что я его довязала, все хорошо, село идеально, на мой взгляд. Вот, но здесь тоже в обязательном порядке нужен шнурочек. Этой пряжи у меня есть, и вот в этом цвете, и вот в этом цвете можно экспериментировать и сплести, ну, связать, да, тонкий полый шнур и сюда вставить. Здесь вообще проблем нет. Нужно просто сесть и начать это делать. Но это, да, это вот тот самый камень преткновения, об который я споткнулась. И вот знаете, вот с этого момента, как только я споткнулась об этот камень преткновения, меня куда-то увело. То есть вдохновение куда-то пропало. Я перебрала всю пряжу в очередной раз, покопалась, вытащила даже 2 артикула, из обоих начала вязать. Поняла, что не время, не сейчас, а быть может и сейчас, но не прямо сейчас. И так как... Кстати, вы смотрели, нет, первый-то видеоролик по совместному проекту 6 обновок на осень. При всем при этом мне задавали вопрос, что а где же эти 6 обновок-то, что же вы нас обманули-то? Я в том ролике просто не написала, что это совместный проект. Видимо, мой зритель просто привык, что если я что-то говорю, то это уже свершившийся факт. Я редко когда участвую в совместных проектах, как вы знаете, а здесь мне очень захотелось. И вот одной из пряж, которую я заявила в этом совместном проекте, стала вот эта замечательная пряжа Lala Berlin от Lana Grussa. Как вы видели, да, вот это она же. То есть я ее здесь опробовала, но не постирала. Вот вы не поверите. Со мной такое бывает редко. Хорошо, хоть кончики сразу запрятала везде. А так, по сути, я сразу как только запрячу кончики, я сразу бегу и стираю. Но это вот мой конек, а здесь вот даже это не прет. Я не знаю, что со мной случилось, но будем надеяться, что это, во-первых, излечимо, а во-вторых, это ненадолго. Вот. Вирус какой-то, антивяз. Угу. Вот. И, в общем, вяжу я теперь из этой пряжи. Я здесь навязала образец, но образец с собой, конечно же, не взяла. Зачем? Зачем брать образец? Ну, в общем, подписывайтесь на мой инстаграм. Там теперь я почему-то вдруг решила, что мне нужно активно вести сторис. Ну, видимо, просто потому... Упал крючок. Просто потому, что видеоролики снимать у меня как-то вот вдохновение пропало, а короткометражки эти, да, вот вставлять вообще проблем не составляет в течение дня. Вот, я связала вчера образец. Хотела из этой пряжи вязать английской резинкой, но пряжа не захотела, некрасиво. И я решила, что у меня будет узор с вытянутыми петлями, ну, типа а-ля там вот отдаленно тоже напоминающий, да, что-то такую объемную резинку. И это будет кардиган. Будет кардиган, связанный снизу вверх. В данной технике, ну, вот в такого рода узорах мне нравится вязать снизу вверх. Здесь уже вот есть одна пуговичка, планка сразу будет вязаться. И вот это вот отмахала я сегодня. Ну, то есть тут полмотка того остатки и плюс еще чуть-чуть совсем вот от нового мотка. То есть расход вообще очень экономичный. И так как это будет коротенький кардиган-бомбер, в моем понимании пока, дальше посмотрим. Сняла еще на дополнительную леску, примерила, вроде бы как ничего. Но вы помните, да, как я умею размахиваться на кардиганы. Ну, вроде бы как ничего. Свобода облегания есть, но не такая уж прямо она критичная. Вот. И это будет проект, вернее, он уже есть, этот проект под номером 3. А всего-то 6 надо. Но я заявила 6 позиций, а из некоторых выйдет даже очень-очень даже ничего, много
Так, шапки тоже не постираны, между прочим, я в прошлом ролике показывала. Вот сейчас я вдохновлюсь вместе с вами и пойду постираю уже готовые изделия. Это безобразие, это вообще, я даже не стираю готовые изделия. Вот. Так, все. На этом у меня из рукоделия на сегодняшний день все. Подключилась просто так порассуждать, где вы ищете вдохновение, куда бежать и где смотреть. Давайте порассуждаем на эту тему. Если вам интересно, оставайтесь. Дальше будет просто болтовня. Так, мое мнение на сегодняшний день, значит, если у меня нет вдохновения, я не хочу вязать. Ну, то есть не хочу начинать новые процессы, все процессы у меня закончились. Вот так взяли, встали и закончились. Что делать? Ничего не делать в моем понимании. В моем понимании, значит, нужно отдыхать. Отдыхать от вязания. И когда я вновь соскучусь очень сильно, потому что это произойдет совсем скоро, я приду к своему хобби с новыми мыслями, с новыми идеями, с новыми наработками, которые у меня все равно кружатся в голове. То есть перед сном где-то залез в инстаграмчик, посмотрел на своих подружек, что же они вяжут. Ну, понятно, подружек, да, виртуальных по вязанию. Вот. А так я просто отдыхаю. Я сейчас вам тут повставляю несколько фотографий. И мы ездили в деревню на выходные, и там было поле, знаете, пшеничное поле. Конечно, пшеница мне казалась в детстве, мы жили тоже в деревне, и мне казалось, она была выше. Может быть, мы были ниже. Не знаю. Ну, в общем и целом, нафотографировалась я от души, и это тоже такой релакс, наверное. Вот. Я же призываю вас, наверное, просто поделиться своим опытом в комментарии, где, куда смотреть, куда бежать, как вы выходите из этой ситуации, бывают ли у вас вообще такие ситуации, или у вас настолько, может быть, ограничено время, что вам некогда думать о том, что у вас нет вдохновения. Вот. Ну и раз я задела, да, тему Инстаграм, я здесь, когда начала вести эти сторис активно, наткнулась, ну и так знала, да, что есть история. То есть что было год назад. И вот год назад я, оказывается, постила информацию о том, как я сама себе придумала марафон. Марафон назывался у меня «Купил пряжу, свяжи сразу». Были девчонки, которые, ну, тайно, да, то есть не громкогласно, не на ютубе, просто участвовали вместе со мной, извязывая свою собственную пряжу или покупая пряжу и сразу приступая к проекту. Это тоже один из методов, да, возвращения к своему творчеству или внедрению каких-то новых идей, проектов. Вот. И это был действительно очень увлекательный тогда проект для меня лично, потому что он немножко как-то уравновесил, наверное, что ли, мое мировоззрение по поводу покупки пряжи, что не стоит покупать огромное количество, ты ее сразу все равно вязать не станешь. И даже есть у меня такие позиции, которые я купила год назад, и до сих пор ничего из них не связала, и они вот опять-таки ушли, все равно тот вид не вошел в эти 6 проектов, который у меня лежит, например, да, я каждый раз хочу из него повязать, но почему-то он у меня как-то не идет. Вот. И стоит ли покупать пряжу? Наверное, стоит, когда душа просит, да, но мы должны все равно понимать, зачем нам открывать свой собственный магазин дома. Получать подарки очень приятно, например, да, у меня сейчас действительно в арсенале есть пряжа из 2 посылок, которые мне приходили этим летом, и у меня действительно приличное количество пряжи, из которой я могу выбрать, да, я вам ее недавно показывала в видеоролике, если вы не смотрели, зайдите, посмотрите, я думаю, вам понравится, мне нравится мое количество пряжи. Вот. Пряжу получать в подарок, это, конечно, очень приятно. Очень приятно. Я вам всем желаю, чтобы вам вот дарили то, что вы именно хотите. Вот. Но стоит ли покупать такими объемами, да, тем более сейчас, как мы знаем, лето, конец лета особенно, да, еще новый сезон не начался, лето уже закончилось, и сейчас идет пора распродаж. И так хочется все купить. Вот вы не поверите, я на самом деле очень люблю анализировать, я очень люблю смотреть различные источники, различные магазины, что предлагают, почем предлагают. Чаще всего, если это достаточно
большой сток, да, то есть количество пряжи стоковой осталось много, то она успевает попасть в несколько магазинов, и во всех магазинах этих разная цена. Ну, условно, возьмем какой-нибудь артикул, и можно найти от 150 до 450, условно говоря, эту же пряжу в зависимости от ее раскрученности, да, и так далее. То есть здесь и реклама играет роль, и много других различных аспектов. Но суть не в том. Суть в том, что нужна ли она мне. Я вот все время спрашиваю этот вопрос, задаю самой себе и понимаю, что очень нужна. Но вязать я из нее прямо сейчас не буду. То есть мне хочется, например, сейчас вязать из более зимних составов, а они, естественно, не на распродаже. Но, тем не менее, хочется, очень хочется. С моточной пряжей все-таки проще, да, то есть мы ее можем закупить условно, да, и понимаем, что мы ее можем купить и сейчас, и потом, и на распродаже. А вот с бобинной пряжей тут все очень интересно. Это как, знаете, в Советском Союзе, наверное, я, конечно, не была в этих очередях. Вернее, была за хлебом, но я была маленькая. Но в памяти осталось. Но вот если посмотреть на карикатуры тех времен, как люди стояли в очереди за люстрой, например, да, здесь почти то же самое. То есть выхватить артикул, отстояв там свою очередь, да, выхватить артикул и хранить его, например, как экспонат. Ну, почему бы нет? С другой стороны, вот, например, кто-то копит монеты, да, кто-то коллекционирует красивые спицы, например, такие тоже есть. А есть люди, которые коллекционируют хорошую пряжу. Когда она будет извязана, неизвестно, но суть в том, что являемся ли мы коллекционерами или являемся ли мы все-таки людьми, которые вяжут и которые наслаждаются самими изделиями. Я смотрю на девчонок, у них действительно очень много пряжи. Ну вот у многих очень много пряжи в запасах. Она греет душу, но в то же самое время немножко нас тяготит, согласитесь. И вот у меня вопрос, к чему я все веду? Нужен ли какой-либо вот аналогичный, может быть, марафон, да, типа купил пряжу, свяжи сразу, или это все игра и фантазия, и это никому не помогает? Смотрела недавно канал Марии ВД, она говорила о том, что она вот, например, пряжу перестала практически покупать, только там в подарок получила, что-то извязывает, даже вяжет сейчас из остатков акрила своего там запаса извязывает. И она как-то более спокойно начала относиться именно к покупке пряжи. Вот я тоже к покупке пряжи я начала относиться спокойнее. То есть недавно вот заказывала позиции, да, 3 позиции, вот эти 2 рыжие, синюю я вам показывала, сейчас фотографию вставлю, в моем одном из любимейших магазинов, вот, и я больше не стала заказывать, я заказала ровно столько, сколько мне нужно, хотя стоимость доставки можно было купить, например, да, купив еще одну бобинку, причем при всем при этом я ведь насохраняла-то себе много, а заказала именно то, что мне нужно. Совсем ничего не покупать, конечно, это вообще грустно, грусть, тоска. Вот, напишите мне также, как вы к этому относитесь, к этой теме. Мне будет очень интересно узнать вашу позицию, потому что я сейчас не планирую покупать в ближайшее время пряжу, только, наверное, может быть, если вдруг у меня будет такой вот прям вот порыв на свой день рождения, но там я хочу прям что-нибудь такое, не массой взять количеством, а качеством и вот буквально там на шапочку какого-нибудь странного зверька. Вот. То есть искать вдохновение в покупке пряжи, я считаю, что это тоже не выход. Поэтому я пока решила, что я немножко отдохну, буду повязывать вот тот процесс один-единственный, а может быть я завтра проснусь с какой-нибудь замечательной мыслью, что мне надо начать 10 пар носков и буду вязать 10 пар носков. А может быть лучше связать варежки, как вы думаете? Ведь сезон-то он так быстро наступит, и Новый год наступит очень быстро. А если связать какие-нибудь замечательные варежки из толстой, например, толстой пряжи, чем-нибудь их украсить и подарить всем на Новый год. Пусть они у меня вся моя родня ходит в одинаковых варежках. Ну это же здорово. Кстати, меня же варежки вернули в вязание. Я же не всю жизнь вязала, правда? Я как научилась вязать, какое-то время вязала, потом на одном проекте споткнулась и года 3-4 не вязала вообще ни одной петельки, можно сказать.
И меня вернула в вязание моя сестра. Она меня попросила связать ей белые варежки. Я пошла искать пряжу и связала ей белые варежки. Вот сейчас ставлю фотографию. Такие варежки с косами. Тогда я не знала про YouTube, я не знала про... Ну, знала про интернет, я искала, да, в интернете не нашла. И, естественно, вязала по старинке. И палец там вязала большой по старинке. Но это были замечательные варежки, которые меня вернули в вязание. Может быть, действительно закрутить тему вязания варежек, носков, может быть, каких-то аксессуаров, именно подготовиться к Новому году. Мы все время опаздываем с праздниками, как вы думаете? Вот я все время опаздываю. Ну, то есть на 8 марта надо готовиться уже начиная прямо вот с 1 января, да, а я обычно вспоминаю об этом там 1 марта. Естественно, я уже не успеваю. Или на Новый год надо начинать готовиться вот сейчас, в августе, потому что это такой большой праздник, когда всем в обязательном порядке нужно что-то подарить, пусть даже маленькое. Так, может быть, нужно прямо сейчас начинать? Помимо вот того, что я вяжу себе на осень, может быть, замутить проект носочков и варежек. В общем и целом я в таком раздумье. Такое сумбурное получилось видео, на меня не похоже, вы уж меня извините. В общем и целом я жду ваших комментариев. Пишите все, что думаете. Может быть, именно ваш комментарий сподвигнет меня на вязание, на съемку, на обсуждение какой-либо темы. Иногда так бывает. Иногда вроде думаешь, вот такой плохой комментарий написали, а такая хорошая тема развилась. И можно вот прям вот так хорошо поболтать, сочинить какой-нибудь тег интересный. Кстати говоря, мне очень приятно, но я не ожидала. Я тут выпускала тег «Вязание на ножах». Ну, название просто громкое, да, а на самом деле вопросы все переделаны. Все эти вопросы были очень каверзно мне не в корректной форме когда-то задавались. И я назвала это тег «Вязание на ножах». Многие не поняли, почему такое название. Да просто потому, что вопросы-то я переделала, а суть-то вопросов была в другом. Суть вопросов была в более обидном, наверное. Хотели задеть меня за живое, а я как-то вот так вот увернулась и все это в теги вылила. В общем, вот, да, вот такое получилось сумбурное видео. Не ругайтесь сильно. Я думаю, я вас развлекла. Тут полчаса мы с вами повязали. Все, закругляюсь. Пойду искать музу. Всем пока-пока, до новых встреч.